нормально, заряд пошел снеговой. Поехали. Так, пристегнуть, все нормально. Погода шепчет. Сказка нафиг. Самое главное по тормозам не бить. Так, что там у нас на светофоре? Желтый под красный. Все, аккуратно, ступенчато тормозим. Ждем зелененького. Ну, конечно, заряд хороший, такой снеговой. Пять минут, даже 10, наверное. И все в снегу, все. О, блин. Резина асфальт не цепляет даже. Разгона нет, тормозов, как я понял, тоже. Вернее, они в машине есть, но сцепление с дороги практически нулевое. А, блин. Сарай большой, а ехать быстро боится. Ну, в общем-то, наверное, и правильно. Блин, народ ссытся нафиг. Что там у нас такое творится? Так, ну светофор нормальный. Едем. А, блин. Да, это что-то, блин. Хорошо, это так заряд накрыл нас. Действительно, 10 минут назад еще все чисто было. И какая дорожная служба сейчас что-то успеет сделать. Можно, конечно, неделю кричать, что тут никто ничего не убирает, но это нереально. Поэтому, если хотите действительно ездить, не попадать, надо учиться ездить, а не пенять на эту самую дорожную службу. Блин, однако, простоял 2 минуты, тут уже почти машину засыпало снегом. Пару секунд уже столько снегу, блин, откуда? С какого? Все это сыпет, это что-то с чем-то. Ну ладно. Ну на то иди. Пару секунд на светофоре уже машина практически засыпана. Печка не справляется. Ну, может скинуть этот, как его, обороты по печке, тогда получше будет, не так сильно. Вот это что-то.
Да, блин. Народ больше 40 не едет, да? Ну ладно, похоже тут что-то у нас опять на 40. Даже не интересно. Ну ладно. Тише едешь, дольше проживешь. Он действительно такой заряд, нафиг. Да что тут, метель нафиг, в феврале обычно, тут уже март где-то. Апрель скоро, а тут на тебе. Блин, светофор только просматриваться начал. Обычно его с горки вижу. Офигеть. Блин, я следующий перекресток всегда видел, а тут снегом... А нет, что-то проглядывается. По-моему, красный нафиг. Озвереть. Блин. Тут же на 2 перекрестка вперед видно было. Ну тут хотя бы на один видно, до следующего перекрестка там уже не особо видно нафиг. Блин, это что-то нафиг. Офигеть, сколько я сейчас простою, мне интересно будет, я не буду дворники включать, наверное, заслепит все стекло лобовое. Офигеть. Вот это снежный заряд. Ну вот, что-то видно еще. Но не так жестоко, как раньше, конечно. Блин. Я дворники не включаю, у меня как этот самый, я глазами за ним шу-шу-шу-шу. Поэтому так еду спокойно, без дворников. Начинает грязюка, я их сметаю, налипать эту грязюку сметаю, когда налипает. А так у меня глазами за дворниками, это как медитация какая. Вместо чтобы на дорогу смотреть, а за дворниками. Офигеть, ну да, чуть-чуть там видно красный, но чтоб такое все было затуманено. Сколько лет езжу, по-моему, первый раз такая пурга. Ну или я даже просто не помню этого. Офигеть, сколько снега. Через 10 минут уже можно, наверное, будет снежки лепить. Крепость бабу снежную. Офигеть, сколько всего снега. Откуда он еще летит и летит, Ну ладно, видать, соль тут заранее посыпали, Через 5 минут это посыпанной соли будет явно недостаточно. Так, ладно, там у нас поворот. Лучше в правый ряд. Потихонечку пошел вправо. Это что-то нафиг. Гонщик пошел по карману Так, ну что тут у нас?
Mitsubishi автобус. Ладно, поедем здесь. Но сколько снега. Сколько здесь снега. Офигеть. Блин. В натуре это что-то. Первый раз с этим сталкиваюсь. Перекрестка не видно. Отлично, так это. Ни светофора, ни перекрестка, ничего. Вот сейчас гонять-то хорошо. Видеокамера, наверное, тоже не видит. Блин. Озвереть. Вот это что-то. Да, это что-то с чем-то. Офигеть. Офигеть. Охренеть. Вот это снегу. Сколько здесь снега. Ну, в общем, минут 20, наверное, сугробы начнутся. Запас соли закончится на дороге. И начнется. Офигеть. Ну ладно. Охренительно, да. Охренительно. Это что-то с чем-то. Блин, это жесть какая-то. Так, ну ладно, зеленый я вижу. А вот там уже красный, да. Ну, тут... А вот него-то не видно, Настя. Озверительно. Так, ладно. Потеплее включу немножко, а то камера плохо снимает. Озвереть.
Не, ну нормально, едем. Да. Него-то явно не видно. Блин, только не подскользнулся она. Ну, давай, темненький. Давай, давай, лезь. Беленький, а ты в этом не участвуешь, да? Ну все, поехали. Для кого интересно, вот там Нева. Вот. Но ее почти не видно. Поэтому мы как бы вот так вот поедем дальше. Там слева вообще какой-то туман нафиг. Нет, справа. Да. В районе Невы. Ну, я сейчас вот поверну камеру. Там все белое, даже моста не видно. Обычно там мост есть. А тут его сейчас что-то не особо видно. Ладно, подъедем поближе, мы по нему переедем. Переезжать будем. Не, ну как бы, да, там южи. Блин, с соседнего берега не видно. Это что-то нафиг. Тут метров 300, наверное, ширина-то. Офигеть. Ну ладно. Плавали, знаем, еще не так летали. Поехали. Ну Большеохтинский, там, не знаю, камера видит, не видит. Впереди какая-то такая, что-то такое проклевывается. Виднеется. Камера видит, наверное. Хотя не особо. О, мужик с биноклем. Только что был. Думаю, бинокль лучше. Заметно будет. Так, ну что там у нас? Блин. А это что-то с чем-то. Так. Что тут у нас? Шаумяна, Яков, Большеохтинский. Вот как раз там написано, что справа будет Большеохтинский мост. Как раз тот мост, который пытались разглядеть. Ну ладно. Вот там что там пытался, непонятно. Но мы сейчас по нему поедем и все это увидим. Оба-на. Самое интересное, камера свидания. Светофоры видишь то, что мигает стрелка зеленая и красная, а я нет. Странно. Светодиоды, что ли, так они отличаются. Ну вот. Что там у нас? Слева чисто. Он и мостик впереди виднеется. Так, ну где крестик? Ну, этот крестик не видит. Эта камера. Чуть-чуть подальше там есть. Ну, подъедем поближе, увидим. Как раз мост, про который я говорил, он так не особо далеко видно было обычно. Красиво так, особенно вечером, ночью темно, так светится, там, переливается всеми цветами радуги. Но сегодня, видать, не судьба спрятаться решил. Так, что там у нас красненький пока. Людишки ходят из конца в конец. Ну, он такой хороший, красивый мост, вам понравится. Блин, ну погода, конечно, шепчет. О, блин. Разгона нет, все визитно. Ну вот и мост.
а его не видно. Обычно там речку видно, даже домов не видно на этом, как он, на другом берегу. По-моему, там еще Смольный где-то должен быть, да. Его обычно видно, сейчас нет. Нифига, спрятался где-то. Наверное, а вот больше, а вот и мост. Ну, как бы он очень хороший, но сейчас практически не видно. Ладно, въезжаем в центр города. Тоже особо сильно не интересно, пойдут маленькие улочки. Ну, вернее, для местных-то так все обычное, обыденно. Ладно, половин. Ну ты козел, о! Ладно, бывает. Блин, даже номеров его не видно. Ровер хренов нафиг. Ведровер. Ладно, не суть. Что у нас там? Суворовский впереди. Ой, блин. Проедусь немножко по Суворовскому тогда. Посмотрим, что там на Суворовском. Ну, обычно, как всегда, ничего нового. Ну, кому-то будет, наверное, интересно. Ну, погода, конечно, что-то с чем-то. Больше снегопад я ездил только на Ежаке на заднем приводе. Ну, там как бы задний привод, он более безопасный, чем передний. Мне как бы нравится лучше, но не суть. Ездить надо на том, что под жопой, не то, что на экране какого-нибудь там телевизора. Ладно. Ряда только так и никак иначе. О! Уже, кажется, на дорожке образовалась. Блин. Ну теперь уже про тормоза надо забыть, Так. Что у нас на светофоре? Зеленый 20 секунд. Блин. Куда ты лезешь, а, дядька? Так. Ага. Красный. Дома какие-то рядышком. Оба-на. Перекресток видно, а светофора нет. Следующего я имею в виду. Некомфортно как-то ездить в таких условиях.
Покровский почти закончился. Дальше уже как бы это самое, я особо сильно тут говорить не буду ничего. Да, отключусь, тут уже ехать надо, не комментировать. Потому что, ну, опасно все-таки каша.